Всем привет, друзья, с вами я, Кэнди Пай, да. Сегодня мы с вами будем делать раз такой видос, как, будем смотреть раз на анимацию, да, называется Кашель. Анимация Мальтопони, перевод и озвучка. С канала и Voice Comics on Zulu. Да, я запомнил, как его зовут. Ставим лайк, идет 6 минут 38 секунд, так что погнали. Смотрите, не обращайте внимания, что мне волосы торчат, потому что они не укладываются уже. Погнали смотреть. Ссылка на канал будет в описании, так что поехали. Желаю приятного просмотра и приятного аппетита, кто кушает, а мы начинаем. Что там было? Внимание! Просмотр видео не рекомендуется лицам младше 18 лет. Здесь присутствует крипипаста, кровь и насилие. Окей. Перевод анимации может быть неточным. Автор не является профессионалом в сфере иностранных языков. Приятного просмотра. Я бы сказал бы. Да, и приятного аппетита. Озвучка комиксов и анимации. И Voice Comics on Zulu. Приятного просмотра. Да, одевать наушники, но у меня их нет. Но я их одевать не буду. Не, у меня есть, но одевать я их не буду. Кашель. Мы должны быть здесь в безопасности. У меня есть специальное магическое устройство, которое предупреждает, если среди нас есть еще кто-то. Я не понимаю, что вообще происходит? Ты не выходила на улицу, Флаттершай? Это новая свирепая болезнь просто... Эпплблум, ты в порядке, Сахарок? Эй, все в порядке. Нам нужно просто больше времени. Закора не видели с тех пор, как это все началось. Так что в данный момент мы можем рассчитывать только на себя. Моя магия. Я использовала слишком много магии за сегодня. Здесь было так много любимых пони, которые были заражены. Да где же тогда? Где они все? Где они, когда Эквестрии нужна помощь? Стоп! Просто остановись. Я уверена, что они делают все возможное, чтобы проанализировать ситуацию и понять ее. Поверь мне, я уверена, они пытаются остановить столько жертв, сколько смогут. Неужели кто-то только был? что... Черт! Что нам делать? Ребята, пожалуйста, просто успокойтесь. Все в порядке, просто забудьте об этом. Мы не можем. И ты знаешь, что мы не можем. Мне очень жаль. Эпплджек права. Будет лучше, если мы четверо выберемся отсюда, а не никто. Подожди, Твайлайт, пожалуйста, не могли бы мы просто подождать и посмотреть? Мы просто не можем рисковать. Как только это достигнет финальной стадии, пути назад уже не будет. Этот дом — это единственное безопасное место, которое у нас есть. С тех пор, как это началось, сюда никто не приходил. Но как мы можем быть уверены, что это не простуда или аллергия? Единственный индикатор, который у нас есть, это первый кашель. Нам нужно что-то сделать. Прямо сейчас. Девочки, мне очень жаль, но нам нужно сделать выбор. Одна смерть или 5? Неужели мы действительно должны прибегнуть к смерти? Это единственный способ. Тогда кто? Как мы узнаем, кто это сделал? Нужны алиби. Твайлайт, у нас не так много времени. Единственный способ, благодаря которому мы можем получить правильную отгадку. Тогда нам, может, лучше будет поискать лучший вариант? Может, вместо всего этого нам лучше убираться отсюда? Это единственное безопасное незараженное место, Рейнбоу Дэш. Если мы не покончим с этим сейчас, это место тоже будет заражено. Может, лучше подождем лекарства, Твайлайт?
Даже Зекора или принцессы еще не создали лекарства. Просто поверь мне, когда я это говорю. Поверь мне, я пыталась создать лекарство, но даже мне толком ничего не удалось сделать. Это была я. Я кашляла. Флаттершай, ты действительно сделала это? Да, это была я. Все в порядке. Все будет в порядке. Я бы не смогла жить дальше, если бы с кем-то из вас что-то случилось. А я могла бы предотвратить это. Так будет лучше. Так что же теперь? Что будет с Флаттершай? Мы благодарим тебя, Флаттершай. Мы благодарим тебя за правду. В тебе есть сила. Эпплджек, это должна быть ты. Я? Ты самая сильная из нас 5. Твайлайт! Как ты могла? Как мы можем? Мы действительно собираемся это остановить, Рарити. И мы знаем, что это единственный способ. Эпплджек, у нас нет никакого оружия, и я не обучена боевой магией. Я бы все равно не смогла ничего сделать. Это должна быть ты, Эпплджек. Так что, пожалуйста, просто сделай это быстро, пожалуйста. Я люблю вас, девочки. И если вы когда-нибудь найдете Зекору или Дискорда, скажите им, что я люблю их. Просто закончи это! Просто остановись. Я, черт возьми, не могу. Блин, это... Блин, я ж подавился немножко. Ёперный бай, ладно. Ладненько, на этом мы закончим. Ёпарный ты в рот, блядь. Ладненько, на этом все, так что не будем долго растягивать. Надеюсь, вам понравилось. Я в ахуе сейчас. Реально, вот если подумать, это же как, блядь. Ай, сука, пальцы болит. Ладно, друзья, на этом были заканчивать. Подписывайтесь, ставьте лайки и увидимся, друзья, с вами уже в следующих реакциях. С вами был Кэнди Пай. Всем удачи и всем пока-пока. Блять.